なんでもないの。行こう。Здравствуйте, друзья мои, с вами Шамов Дмитрий. В пятницу в Японии приняли закон, который запрещает японским школьницам ходить на свидания за деньги. Звучит странно, не правда ли? Давайте разберемся в этом подробнее. В Японии существует термин энджокосай, который можно перевести как «оплачиваемые свидания». Смысл и заключается в том, что мужчины ходят на свидания с молодыми девушками, чаще всего со школьницами старших классов, студентками или молодыми домохозяйками. Это может быть просто ужин в ресторане, поход в караоке или же прогулка в парке. Однако нередки случаи, когда девушки также по договоренности оказывают услуги сексуального характера. За эти свидания японки получают деньги или дорогие подарки в виде сумочек от известных брендов или украшений. Термин энджокосай был введен еще в 1990 году, но сама индустрия работает еще с 70-х годов прошлого столетия. В Японии существует более сотни фирм, которые организуют такие свидания для мужчин, получая свой процент с каждой встречи. Есть также девушки, которые занимаются этим в одиночку. А с развитием интернета и технологий появились целые мобильные приложения, которые помогают мужчинам и девушкам назначить свидание. Кстати, через подобные же приложения проходит продажа поношенных трусиков, использованных прокладок и даже баночек с мочой молодых японок. Япония, она такая. Популярным местом встреч является станция Шибуя в Токио. Энджокосай не обязательно свидание за деньги с интимным уклоном, это действительно может быть просто свидание. Для некоторых японцев это шанс пересилить свою боязнь общения с девушками. Для других же это шанс выговориться и рассказать о проблемах тому, кто будет слушать. По этой же причине и популярны кябакуры и подобные заведения. С развитием этой сферы услуг появились мошенники и вымогатели, которые пытаются на этом наживиться. Уверен, что многие из вас слышали, что в Японии якобы возраст согласия с 13 лет. Это правда, но только отчасти. Советую посмотреть мое видео на эту тему по ссылке в описании. Вымогатели действуют по следующей схеме. Мужчина идет на свидание с японской школьницей, и когда дело доходит до интима, заранее спрятанная камера делает фотографии. Позже вымогатели присылают или показывают эти фотографии своей жертве, прося определенную сумму за молчание. Если неудачливый мужчина отказывается, то снимки рассылаются на работу жертвы, его родственникам и так далее. Кстати, за оплачиваемый секс с несовершеннолетними предусмотрено уголовное наказание. И даже если уголовного наказания удавалось избежать, человек терял работу, семью, и все это нередко доводило до суицида. В Японии запятнанная репутация является веским поводом для увольнения сотрудника. Долгое время энджокосай рассматривался как острая социальная проблема японского общества. Мало того, что в Японии демографический кризис, так еще и отношения превратились в обычный бизнес. Японские власти и общество осуждают меркантильность молодых девушек, но сделать с этим ничего не могут. Не было закона, который бы запрещал японкам ходить на свидания за деньги, а факт оказания интимных услуг еще нужно доказать. Но теперь такой закон появился, но пока только в Токио. В эту пятницу Государственным законодательным собранием японской столицы было принято постановление, которое запрещает японским школьницам моложе 18 лет работать в сфере свиданий за деньги. Кстати, совершеннолетие в Японии наступает в 20 лет. Нарушение запрета карается заключением под стражу на срок до 1 года или штрафом в размере 1 миллиона йен. Японские власти надеются, что новый закон поможет в борьбе с подростковой проституцией. А вы что об этом думаете? Напишите ваше мнение в комментариях. Кстати, друзья, я хочу вам в очередной раз посоветовать посмотреть фильм на эту тему. Называется «Тенчи ну Кой», но в России он получил название «Мои дождливые дни». Там как раз поднимается тема свиданий за деньги, да и в целом очень хороший и трогательный фильм. Поделитесь потом вашим мнением. Ну что ж, друзья, надеюсь, что видео вам понравилось. Не забывайте подписываться на канал, оставлять комментарии и ставить лайки. До встречи в следующих видео. До свидания.